much longer is this gonna take? Your daughter's on the line, just running the encryption. Black hell! What's up, Gert? The data you glommed off the rig. There's no way the Georgians could have gotten this much intel without a man inside the CIA. Fisher, you're up. Dad? Sarah. Hi. Where are you? On my way home. I thought you were gonna call last week. Something came up. I'm sorry. That's all right. Were you in Georgia? Honey, you know I can't answer that. Yeah, I know. I was just watching it on TV. Oh! Sarah. Sarah! Anybody have a line back to Third Echelon? I'm here, Fisher. What the hell's going on? Nicolas just declared war on the U.S. What? The Georgians hit our communications, transportation, power grids. We still don't know how extensive the damage is. What's our defense? What are we doing? What do we have? Nicolas caught us with our pants down. All we've got is the laptop you pulled off the oil rig. My daughter. I know, I know. I've got people heading over there. This whole country's a mess. I need to see Sarah. You know what you need to do. We're helpless until we find Nicolas. You're heading for the CIA. Your mission just became critical. Failure at the Red Bear Army Community Hospital in Mississippi resulted in 17 deaths and over 30 injuries. Both county electricity and backup generators were destroyed, leaving military train traveling to Norfolk, Virginia, collided with a commuter rail line after an apparent failure of its automated routing system. U.S. military has not released the contents of the train's cargo, though federal authorities have evacuated a 20-mile radius surrounding the wreckage. Though no official death toll has been given, initial reports indicate the deaths of over 40 enlisted men. Potential civilian casualties are believed to be much lower. Newspapers talking about cyber terrorism, an information crisis, information warfare. Call it what you will, but realize that no American is safe until we mobilize our army. Rescue workers, their information grid entirely disabled, were unable to respond to the crash for nearly an hour. Injuries became fatalities as to combat Nicolas, the Georgian president, still in hiding. Though his first wave of cyber terrorism focused on military targets, intelligence proposes that a large-scale civilian target could just as easily. We have faced terror before and triumphed. I promise here to the American people that we will triumph again. Earth is too small a place for the perpetrators of these acts to hide. The United States and her allies will enact a justice that is swift, cruel, and absolute. Так, продолжаем. Штаб-квартира ЦРУ Лэнгли, штат Вирджиния, США, 31 октября 2004 года, 22.19. Выследие шпионов ЦРУ через несколько часов после атаки на Буровую вышку президент Николадзе запустил волну разрушительных терактов. Как ответный удар по США, судя по всему, узнать о его местонахождении мы можем только у шпиона. Мы думаем, что он работает в ЦРУ. Время приниматься за работу, Фишер. Разреши мне напомнить, нам не нужны потери. Управление национальной безопасности не действует в США. Мы не шпионим за другими организациями. Меня тут нет. Верно. Ты потерял право на существование до конца операции. Мы синхронизировали таймер на твоем ПСС с паузами в работе вентиляторов системы вентиляции. У тебя ограниченное время, чтобы использовать их для проникновения. Где? Попробуем. А, блядь, да залезай ты, ебаный идиот, блядь. Ну? Ты ебанутый или чё, блядь? Ты можешь залезть, сука? Спасибо. Блядь, серьезно? Давай, давай, давай. Да, нахуй, тут сохранимся. Эта хуйня открывается? Нет.
Бля, вроде да. Опять. Чё, спалился что ли? Ну? Пусть он уйдет, короче. Тихо, блядь. Не. Нас, блядь, залезь обратно. Сука. Дятел, блядь. Напасть неожиданно на него. Господи, не бейте меня. Блять, не успела, надо было быстрее. Ща мы его ебем. Смотри. Ща мы его сюда раз. Готов. Бля, там еще и камера ебаная, она. А она до сюда встает? Не. Вроде не. Сейчас пробежим ее. Получите доступ к главному серверу. Да. И что делать. А что тут со светом? Ой, тут вообще жопа, ну. А что, ты меня увидел, что ли? Да блядь, пиздец, почти нахуй. Сейчас он отвернется, мы его въебем. Оп. И я за ним. Раз. Ну, эти меня и не видят, дурики. Ему раз и хлопнули на лестнице. Отдыхай, нахуй тебя. Ирод проклятый, да? Так, пока идем нормально. Так, не сюда, чуть-чуть иду. Блять, а тут вообще нахуй нихуя не видно, ебать.
ты собрался, чувак? Дурак, что ли? Я его раз... Готов, нахуй, где сохраниться, блядь. Без сохранения никуда не пойду, нахуй, говорю сразу. А что тут у нас пожитки какие-то? Все, больше ничего нет, да? Подобрана электрошокер. Останешься в госпитале? Хотел сказать, когда она проснется. Слушай, спасибо, что зашел. Я понимаю, будет. Так, сохраниться надо. А что у нас тут по свету? Так, хуй да ни хуя. А что мне за... А, там банка есть, я понял. Подожди, а тут что, три получается, да, человека? Блять, ну попробовать куда-нибудь сюда закинуть ее. Может, получится что? Что это за чертовщина? Сука, блять, он в неудобном месте держа. Не сюда я его приманил, блять. Тогда его сюда маним, нахуй. А он хуй услышал, ему вообще похуй. А как тогда? Ну да, поближе тогда чуть. У меня второй куда-то делся, сука, блять, был тут и съебался куда-то на лифте, тварь, блять. Опять не получилось, ну-ка еще разок. Блять. Куда ж ее закинуть, блять? Вообще заебись. Ну, не с первого раза, конечно, все получается, но более-менее. Так, тут можно сохраниться, в принципе. А что у нас по свету? Ну, лифт хорошо освещен, блядь. А, хуй с ним. С прибором ночного видения погоняем. Новый уровень, да, какой-то? Блядь. Только что получил сведения от нашего сотрудника, который находится внутри. Он говорит, что твой СЦ-20К на месте. Ты найдешь его в чулане за генератором. Отлично. Мне приказали не вооружать тебя. Но чем черт не шутит? Одна смертная операция окончена. Я здесь находиться. Кто это сказал? Откуда начнут? Вы что, ебанутые, что ли, нахуй? Так дела не делаются, вы что? Спасибо.
только что получил сведения от нашего сотрудника. Какая-то мразь запалилась, сука. Он говорит, что твой СЦ-20К на месте. Ты найдешь его в чулане за генератором. Отлично. Мне приказали не вооружать тебя. Но чем черт не шут? Одна смерть. А, вон выходит, ебать, я увидел. Бля, опять я отсюда, сука. Не годится, нахуй. Короче, там хуй и плет какой-то выходит. Сведения от нашего сотрудника, который находится надо внутри. Подождать. Он говорит, что твой СЦ-20К на месте. Ты найдешь его в чулане за генератором. Отлично. Мне приказали не вооружать тебя. Но чем черт не шутит? Одна смерть, и операция окончена. Что-то нажал, а что нажал? Хуй его знает. Хорошо. Это, конечно, не лучший вариант, но кажется, нас прикрыли. Как я и говорил, трудно будет обеспечивать секретность до тех пор, пока Конгресс не признает. Мы не можем держать под контролем это место. Сука, открывай быстрее, блядь. Так уж плохо. Так есть. Думаю, мы справимся. Ты уверен? Я... Блядь, как ее открыто? Верхурочная? Да, уже час 15. Это кризис, приятель. Напряженный момент. Хочешь сказать, мне придется вернуться? Еще увидимся. Пиздец, как эту дверь ебану открыть, нахуй, она не открывается, блядь. Давай, открыв... а чё я нажал? А, это тепловизор, блядь. Так она нихуя не открывается, как взломать-то её, ебать? А, он в одном положении стоит, это похуй вообще. Ну как её взламывать-то, ёпта, ну Д... Во. Давай, давай. Ну, а так нельзя сразу было, ебать. Ебал мозги мне, нахуй. Ой, бля. Давай, давай, давай. Рыж. В связи с недавними событиями вся охрана остается на третьем уровне до дальнейших указаний. Да? Хуй с ней. Что там есть-то? Не. Чем по свету? По свету тут вообще хуево все. Но мне наоборот хорошо. Мне жалко, мини-карты нету. По мини-карте хоть можно как-то было ориентироваться. А, вот ходит туда, какой-то чепушатор. Блять, интересно, увидит он меня? Не. Блять, увидел, смотри, сука. Блять, монитор открылся, нахуй. Увидели. Ладно. Как-нибудь да пройдем. Хули, я первый раз играю, вообще не знаю нихуя, куда-то что. Вроде... Доступ в систему ограничен для всех пользователей и администраторов до дальнейших указаний.
охрану. У нас посторонний. Да ебаный в рот, бля, опять сюда выходить, сука. В рот тебе. Блять, опять какая-то хуйня открылась. Заебал, долго ты будешь вылезать, блядь. Ебаный в рот, что это за хуйня вылезает, нахуй, на экране, блядь. Не понял я, нахуй. Надо там, короче, сохранить за эту панну, нахуй. Это хуй еще какой-то там в экран смотрит. Надо вырубить, короче, все будет. Пожалуйста, не забывайте, что в кафетерии теперь не курят. Курить разрешено только на специально отведенных террасах на пятом этаже. Все, вот тут, короче, сохраняемся, нахуй. И ждем этого долбоеба, короче. Здесь заебись, меня не видно, по идее. Мне нельзя, тебе тоже нельзя, чувак. Я тебя сюда раз. Отдыхай, браток, ты че? Так, надо этого патрулированного хуеплёта, да. Он там лазит, блядь. Нехороший человек, сука, гнида падла, одним словом. Сейчас подождем, пока он съебнет куда-нибудь, и этого ебанем. Так, вот тут надо подсекать сейчас. И этого на выруб. Да, быстрее нахуй. Рыс. Тюкнули. Блин, ты здесь код нужен, нахуй. 7687. Блять, спалился нахуй. На паузу поставлю, короче. Так, блять, там чувак идет, ебать. Опять он нахуй. Короче, ну ждай, пока он съебется, нахуй, по новой идти, блять. Ой, блять. 7687, вроде код не забыл. Такие миссии хлопотные довольно в этой части, блядь, серии, нахуй. Должен признаться. Но сюда не доходит, мне на руку. Сейчас он опять свернет, я сейчас сохранюсь прямо около... Не, код сначала пробью, потом сохранюсь, чтобы код не вбивать себе, вдруг опять запарю. Ну, по идее, должно все прокатить. Может быть, я хуй его знаю. Заберите СК-20, а что это за СК-20-то? Семьдесят шесть, 87.
блядь. Геморрой-то какой, а? Что долго там будет стоять-то, блядь? Может, по съёбам дальше? Блять, нас скрылись на этом важном месте, я долго ожидал. Вроде норм. Что нам она? Еще один пароль? 110-598. 100... Блять, чё ты? 110-098. Это два челика тут, блядь, лазеют. 0G-8-6-7-5-3-0-8. Подожди. Да. Итак. 0G-8-8. Ой, черт. Че, вы, суки, сирену включили, что ли? Зачем это было делать? Ладно, подождем, хусня. Ты чё, блядь, чувак? Серьезно? Думаю, я что-то видел. А, там еще череп лазит. Как вас выносить-то, суп, блядь? Блядь, суки, что ж с вами делать, блядь? Блядь, не успеваю, сука, что ж делать, блядь? Вот сволочь, блядь. Думаю, я... понятно. Сложный момент довольно-таки для меня тут. Ладно, давай подумаем. Что ж делать с этими говнодавами, блядь? Так, один сюда смотри, другой туда. Готов. Недолго представление шоу было, ебать. Все, тут, наверное, ничего не надо делать больше, наверное, дальше идти. А хули я тут, можно и быстрым ходом, в принципе, нет никого. О, нихуя себе, прикольная вещь, ебать. Надо сохраниться-то, да. Из наших людей напали. В смысле? На кого? Человек без сознания, думаю, он еще дышит. Уровень тревоги повышен. Это хуёво для меня. Эта операция зависит от осторожности.
Следи за сигналами тревоги. Я думаю, да. Кто-нибудь ранен? Ничего себе. Фишер, глобальная система слежения показывает, что ты около сервера. Гримсдоттер наготове. Она сможет отследить утечку, когда ты подключишься. Это... Эй! А тут есть код у меня? Что за хуйня? А где коды данные? База данных. Блок данных. Ебать, а какой код сюда вводить нахуй? Ебуш. Где коды-то, блин? А коды где, ебать, на туре? Загрузить уровень. Не то. Блок данных. Пустой. Ебать, и какой мне уровень вводить нахуй? Цифры какие, блядь? Чё за хуйня в натуре, блядь? Сука, блядь. Я где-то компьютер, что ли, не прочухал или чё, блядь? Пиздец, блядь. Этого быть не может, нахуй. Чё за хуйня, ебать? Как так, блядь? Где блок данных взять, ебать? Ладно, найду блок данных, возобновлю, блядь. Негоже мне переигрывать, ебало в рот. На паузу, ёбну. Блядь. Нашёл, 201. Блядь, чё? 201. Нихуя, а чё она? А, 4 цифры, блядь, че, блядь, в смысле? Ну 201, ебать, ты чё, блядь? Ну нихуя, видишь? Подожди, а какой тогда? Давай, ну я наугад, короче, буду ебашить. А, блядь, не то, нахуй, сейчас. Короче, пробуем 201 и 1. Не то, да? 200... 1 и 2, не тот. 201 и 3, не тот. 201 и 4. Ладно, давай сейчас как подберу, возобновлю, ну нахуй. Блять, сейчас. Да, 201. Во, повезло, ёпта, полчаса ебался нахуй с открытой двери, ёп твою мать, блядь, это пиздец, нахуй. Сохранится на этом месте. Блять, а там два челика получается, да? Надо вырубать одного сразу нахуй. Иначе удачи не видать. Полчаса я коды вводил на рандом. Ёбаный в рот, это пиздец, блять. Я хуй знает, где-то код не нашел, короче, я. Но я подобрал, и это заебись, повезло, короче. Думаю, я что-то видел. Разве? Я сомневаюсь, чего. А нельзя здесь находиться? Чего? В смысле?
Все, мне можно, чувак, ты, бля. Это ты просто ёбу дал, отвечаю. Ты что, дурак, нельзя находиться, я задание делаю. То, что ты сказал, мне вообще похуй, ебать. Вот тут лежи, отдыхай, нахуй. А я за другим пошел. Сейф, раз. Блять, можно и выключить, а тут за глаза задавит очень. Раз. Ко мне, браток. В уголок сейчас. Брату. Да что ты застрял? К брату, к своему сейчас. В объятия. Раз и все. Бля, он же дрыгнул, видал? Конвульсия. Страшная вещь. Отвечаю. Ну-ка, давай-ка вот сюда. Блять, свет надо вырубить. Так, того я убил, который, блядь, полил бы их хуяно. Ладно, Ламберт, мы вошли. Хорошо. Грим? Я внутри. Сейчас. Вот. Утечка информации произошла из-за незащищенного компьютера, зарегистрированного на некого Мишеля Дугерти. Отлично. Твоя новая задача, Фишер. Компьютер Дугерти. Я загружу данные в твой ПСС. Выходи, чтобы я увидел тебя. Кого ты увидел? Блять, слухмянный какой, сука. Барашек, блядь. И что мне делать, нахуй? Хуйня это какая-то. Ну куда, переиграй, на пазу поставлю, что всякое. А не, вот он вернулся, короче. Так, этот куда-то ушел. Это тоже ушел. Смотрит сюда вроде. Это... Эй! Сука, увидел, блядь, гадость ебаная, видел, блядь. Переиграю. Так, и опять на этом злоебучем месте, сука. Блядь, здесь никак не проскочишь, блядь. Тут все видно, нахуй. А там, ну хуй знает, там можно пройти? Нет, в душе не ебу, блядь. Ну можно проскочить, в принципе, сейчас там, вот так, блядь. Хуй знает, давай попробуем. Выходи, чтобы я увидел тебя. Он, видишь, палец сразу, сука. Либо надо ждать, блядь. Давай еще раз, хуй с ней. Попыток до хуя. Давай так скажем. Заебал ты, чё такой, блядь, всевидящий-то, нахуй. Сука, блядь, как же быть-то, нахуй. Бля, как же пройти там, ебать его, вроде. Да заебал ты, чувак, в натуре, нахуй. Ой, блядь, ты сука, какой, а? Ушлый, блядь. Бля, какой сложный момент, ебать. Теперь он там стоит, он хуй оборачивается, ему вообще похуй. Блять, вот сука, а. Блять, ты заебал он нахуй. Выходи,
Выходи, чтобы я увидел тебя. Бля, сука. Долго эта хуйня будет продолжаться. Да что такая непроклятая, блядь? Как его объебать-то, блядь? Кувырками, нахуй. Ну, можно кувырками попробовать, блядь. Ах, хуля нет. Кувырками сейчас уебем о него, нахуй. Нарушитель, да, я нарушитель. Сука, как же тебе пройти, падлу, блядь, скую, нахуй? Да ты заебал, чувак, в натуре, нахуй. Как же проскочить-то отсюда, а? Как? Выходи, чтобы я увидел тебя. Блядь, ты что, чуешь, что ли, нахуй, у меня жопы свои? Сейчас он пойдет вперед, короче, я раз. Не, он на свету видит все, блядь. Здесь-то он нихуя не видит, а вот там он дохуя что видит, блядь. Я попробую пройти, пока он идет. Это... Эй! Да ну нахуй, ну ты чё такой чуткий-то, а? Блин, ну так он быстро, сука, уже шумит очень сильно. Выходи, чтобы я увидел тебя. Блин, он пиздец. Короче, я понял, как пройдет, сука. Так, сейчас он, короче, пойдет, и мы сразу выступаем туда. Он нас все равно не увидит, получается. А мы его объебем сейчас и в угол заныкаемся, нахуй. Пока он туда будет смотреть, мы раз туда прочистимся, нахуй. И вообще охуенно, вот так вот, раз. Сейчас не успеем, мне кажется. Нихуя не успеем, да. А вот тут и стоять будем. Выходи, чтобы я увидел. На, он сразу палит, видишь? Вот здесь хуй он. Да, блядь, опять какая-то хуйня открыта, заебала. Смотри, тут не видит, блядь. А нет, смотри, видит. А вот тут увидит. Выходи, чтобы я увидел. Не, вот тут смотри, вот тут видит, блядь. Вот тут где-то не видит. Он вот напротив этих хуёвин он меня не видит. А сохранись тут. И все нахуй, ебать. И все вопросы решены сразу, нахуй. Я один хуй пройду, мне похуй. Бля, ну миссия долгая, пиздец, и тяжкая, самое главное, блядь. В смысле, ты че, блядь?
Короче, надо шухериться, я так понял. Думаю, я что-то видел. У меня уже нервы на пределе. Вы ничего не видели, ребят. Блин, залезь в сортир, сука, я тебя прошу, блядь. Пиздец, меня ж спалят тут нахуй. А меня не должны тут спалить, нихуя. Я не хочу палиться, нахуй. Слишком много кучи, у меня уже нервы на пределе. В связи с недавними событиями, вся охрана остается на третьем уровне. Эх. Пять. Блять, этого как бы черта выберу. Как его, блять. Фишер, ты с ума сошел? Даже не знаю, что сказать. Операция окончена. В смысле, блять? А чем мне его стрельнуть, чтобы... Блять, ну я понимаю, что убивать никого нельзя, как бы. А если электрошокером по нему ебать? Фишер, ты с ума сошел? А как мне его вырубить? Ты ебанулся нахуй, или чё, блядь? Вот у меня шарики есть какие-то, ебать. Ну шариками это можно вырубить, по идее, или чё? Круглое крыло. Фишер, ты с ума сошел? Ой, блядь, сука, это пиздец, блядь. Я нихуя не пойму, а чё за хуйня, ебать? Фишер, ты с ума сошел? Блядь, ну чё за хуйня, я же использую все как надо, ёпт. Блять, или попробовать по-своему, нахуй. 10-14. Сейчас и будет 10-14. У нас вооруженный 10-14. Не, так нихуя не получится пройти мимо него, блядь. Блять, что ж с тобой делать-то, гадость ебаная, блядь. Это уже вообще не смешно, ебать. А еще, камера на липучке. Круглое крыло. Ну и чё? Фишер, ты с ума сошёл? Даже не знаю. Бля, ну он патроны почему-то использует. Ну, блядь, патроны какие-то использует реально, блядь. Ну а хули он? А как выбрать-то эту хуйню? Должны эта хуйня быть, как ее вообще заюзать? Не знаю. А вы знаете? Я не знаю нихуя. Давай его. 10-14. Повторяю. Давай его сагрим до доброс. У нас вооруженный 10-4. Я что-то слышал. Yeah.
Там еще камера, блядь. А все, тишина. И хорошо. Блин, ну эта миссия пиздец долго, я ее в рот ебал. Где аптечки нахуй? Пойдем дальше. Короче, меня не видели, мне похуй. Блять, а тут еще и код нужен, ебать. А где код взять? Сука. Че, опять кодов нет, что ли? И как я догадаюсь, какой код, блять? Пиздец, блядь. Ладно, я понял, сейчас, секунду. Тут ничего нет. Нихуя. Блять, надо теперь код отгадывать. Ёбаный в рот, блять. Короче, обратился я в YouTube за помощью, нахуй, я ебал. Ну, я реально кода не знаю. А, он открытый? Посторонние люди. Да ну нахуй ты их вораешь, блядь. Ты, сука, там еще куда-то... Где ноль? О! Скорее всего, мне почудилось. Ну да, тебе почудилось, пас. Кто это за хуй? Кто это такой-то? Камера безопасности обнаружила постороннего в управлении. В смысле, бля? Бля, сейчас нормально все. Камера-то видит, сука, я открыл, блядь, светлое помещение, она меня зафиксировала, нахуй. Давай быстрее нахуй, что там будет происходить, нет. Ты так и будешь стоять, блядь. Передай Кларенсу, что он получит по шее. Да. Потому что я вижу фотографии Редбера из агентства по телевизору. Узнай, с каким агентством работает это издание. Все, что они еще не показали, им придется вернуть. Не знаю, мне все равно. Организуй это. Куда ты идешь, блядь, опасно.
ты нахуй свой кабинет, ебаное чучело, блядь. Чтоб тебе, блядь. Бля, серьезно. Нихуя себе быстро открыл на этот раз. Охуеть, ебать. Куда мне надо, блядь? Надо сохранимся тут. Наверх. Наверное, наверх, хуй его знает. А, да, правильно поехал. Я ж вниз уже был, не знаю, блядь. Я только что послал тебе файл Дугерти. Он в информационном отделе, офис 508. Зачем мне Дугерти? Пока держись от него подальше. Когда мы что-нибудь узнаем о нем, мы тебе сообщим. Мы нашли данные об этом агентстве в службе информационной безопасности Голландии. А также в Бангкоке и в Канаде. Какие-нибудь указания? Нет. Перемотай назад и сделай покруче. Тупая алчность и самонадеянность народа, который все еще верит в существование сверхдержавы. Перемотай до слова «верит». Кто это? Лязг цепей? Тупого народа, который все еще верит. Нет, это похоже на какое-то мычание. Который все еще верит. Слышал? Который все еще верит. Я ничего не слышу. На заднем плане. Какие-то челики еще ходят рандомные, блядь. И куда он пошел, да? Я заебусь, когда хоть эта миссия кончится, это случится когда-нибудь, ебаный рот. Отличная работа, Фишер. Как дела, Грим? Я работаю. Здесь очень хитрый вход. Похоже на работу Филиппа Масса. Взламываю сервер. Серв Калина 2, который в здании Калинотек. О, черт возьми, меня кто-то засек. Они отключили электричество. Мы перезвоним. Где? Фишер, мы хотим, чтобы ты схватил Дугерти. Что случилось с Гримсдокер? Это наша забота. Нахуй. А ты позаботься. Вдруг двери закрыты, я буду быстро отмычки использовать. Так будет легче его схватить. Подробности на твоем ПСС. Ты хочешь сказать, что у нас 3 точки атаки? 2 трансформатора, питающие местную электрическую сеть, и запасной генератор. Где? Агент Маркс пытался убедить нас, что лучше всего подойдут электромагнитные бомбы. Но нельзя точно рассчитать радиус их взрывной волны. Логическая бомба, активированная в госпитале 70 часов назад, примерно в 10 вечера 28 октября, лишила нас возможности отследить вектор атаки. Но мы знаем, как они получили доступ к трансформаторам. Это коды доступа к системе больницы. Они есть только у руководства больницы и у нас. Если они взяты из файлов ЦРУ, то... Простите? Да. Да. Так, я этот уходит. Подождите секунду, мне нужно пару минут. Если хотите, ребята, передохните. Так, я вернулся. Хорошо, но она была на грани. Она говорит, что видела трупы. Эй, аккуратней со своим кофе. Сейчас моя семья напугана. Ты прав. Черт. Блять, спалился, ну мне как так, минут, сука. Если хотите, ребята, передохните. Так, я вернулся. Блять, надо было чуть подальше, но. Это ужасно, Дон. Да, как поездник. Она в порядке? Ей все хорошо, но она была на грани. Она говорит, что видела трупы. Эй, аккуратней со своим кофе. Сейчас моя семья напугана. Жена не хочет завтра отправлять детей в школу. О, вот так заебись. Кофе. О, черт. Я же должен был ей позвонить. Мне нужно бежать. Ладно. Я пойду курить. Ты придешь попозже? Не, я уезжаю. Эй. Как бы не спалили меня на таком месте жестком. Блин, 22 гигабайта осталось. Ебаный ебучий случай. За этого. Нахуй. На
назад чуть. Вдруг увидит. Рид куда-то идет. Сохранится. Хорош. Хуй, он меня еще и в упор не видит. Молодец. Давай дальше. Уилт находится в зоне эвакуации. Он вместе с агентом Бакстером, специалистом по допросам. Они нашли исчезнувший грузовик, припаркованный сзади. Блять, закрылась, сука. Открыть нахуй. Ты сейчас сюда пойдешь, что ли? Чувак, да не надо. Сука, теперь его надо перетаскивать, блядь. Я ебал, нахуй. Да, блядь, твою мать. Как ты мне дорог, сука. Ой, миссия какая тяжелая, блядь, пиздец. Нахуя так сделали жестко, бля. Блядь, да ты гонишь чего? Сколько там по времени? Мало стоишь, да? Можешь его вырубить нахуй. А нахуй нужен. Вот эти шарики, я не знаю, как ими стрелять. Вообще не без понятия. Да, посмотрим траекторию этого дурачка, блядь. Куда он пошел? Заебись, чё. А он может бегать с этим, с трупом, нахуй? Было похуенно. Эй. Спасибо, чувак, ты прям выручил, блядь. Я думал, ты сюда будешь заходить, блядь. Ты же не будешь сюда заходить. Молодец. Иди отсюда. Геморройный, блядь, ты наш. Вот туда теперь пошел. Как его обойти-то хоть? Да он нихуя с трупом быстро не идет. Ой, с трупом, с этим, с оглушенным. Его, наверное, надо вырубить, нахуй. Он хуй даст пройти. Ты заебал, ты что теперь сюда постоянно ходить будешь? Эй, осторожно! На, я его сейчас нахуй просто вырублю и все нахуй. Меня реально заебал уже нахуй. Сейчас он развернется, я его тюкну нахуй и все. Он какие-то проблемы создает в мою сторону, блядь. Четыре гигабайта осталось, пиздец памяти, нахуй. Человек
без сознания, думаю, он еще дышит. Не, короче, пацаны, сейчас я нахуй сохранюсь и надо видос конвертануть. Я по новой начну с этого места запись. У меня 3 гигабайта осталось памяти нету вообще. Сейчас, секунду. Не, его надо ебашить, короче, я понял. Он меня заебал. Просто-напросто. Все, лежи тут нахуй. А что это такое? Хуя, видал, труп положение поменял, как, блять, надо дверь открывать ебаную. А так, он быстрее идет или нет? А куда мне это уже хуя нести? У меня для тебя еще одна задача. Какой-то урод из ЦРУ болтает с Уилксом и Бакстером. Как их обнаружили? Они и не скрывались. Присутствие агентов управления национальной безопасности в Лэнгли абсолютно законно. Единственная проблема – это я и Дугерти. Да уж, неуловимый агент-ниндзя с бессознательным телом на плече – не такая уж обычная картина. Так что не показывайся ему на глаза. Блядь, ты-то откуда здесь, сука, блядь? Охуенно, надо ждать, пока теперь пройдет, блядь. Ёбаный в рот, блядь. Куда ты ходишь-то? Хули там сидишь-то? Всё, можно дальше. Да ну нахуй, серьезно, блядь. Откуда ж ты выходишь тогда? О, он тут выходит. Ну, короче, сюда доходит и назад, наверное, возвращается, да? Короче, может за ним только идти нахуй. Блять, да ты-то откуда тут, ёбаный в рот, блять. Блять, что там, сука? Блять, а тут палевно, на свету прям, блядь. Блять, спалят меня здесь, сука. Ну да, я так и думал, блядь. Еще там сверху сейчас пизды мне дадут, смотри.
Бля, ну пиздец, я ебал, на. Я ненавижу эту миссию, просто проклинаю, нахуй. Я в рот ее ебал. Это вообще пиздец, блядь. Это просто пиздец, я в ахуе, вообще нам не пройду сюда никогда, блядь. Да я сейчас брошу нахуй спать пойду, я ебал. Осторожнее в управлении. Ну ты как ты меня увидел, чумо ебаное? Каким образом, блядь? Как ты, я вообще не видел нихуя, как ты меня увидел, тварь, блядь? Сейчас с этим трупом ебаным, не до трупом, блядь, волочиться тут. Покурить хули пока. Все, разворачивайся нахуй. В жопу тебе, бля. Там внизу сейчас дочерик будет. Бля, теперь надо подсекать, пока тот снизу уйдет куда-нибудь. Ёб твою мать. Ой, боже, блядь. Это вообще пиздец, как люди играют такие игры. Я хуй его знает. У меня уже эта игра бесит, блядь. Это просто пиздец какой-то, блядь. Это, блядь, фатальный пиздец, реально. Я в ахуе просто, честно. Просто в ахуе, блядь. Все, сейчас должны пройти, того, но может внизу не будет, сейчас будем на это надеяться, блядь. Давай, уебывай нахуй. Ну правильно, да, ты меня должен был увидеть по-любому, блядь. Ну по-другому никак. Ты же, блядь, во мраке видишь, тебе похуй. Все, ебашится меня нахуй. Черт ебаный, блядь. Блять, ну чувак, ну ты-то откуда там, ебаный рот, ну блять, ну пиздец. Короче, блять, не знаю, что делать. Я просто в ахуе. Ой, блять. По таймингу надо выждать, сука. Бросить нахуй труп на лестнице, блядь. Догнать и дать пизды, блядь. Этому, блядь, утырку нахуй, который там внизу меня палит, блядь. Теперь и этот меня палит, блядь. Блядь, это пиздец какой-то, реально, блядь. Вот так, нахуй, все, короче, похуй. Сохраняемся и насрать вообще нахуй. На все трудности жизни, блядь. Пизду. Нахуй мне это все надо, блядь. Ебаться, я тут бы вся повырубаю нахуй. А эти даже не слышат, что происходит внизу, им вообще похуй. Так, надо бросить этого бедолагу, посмотри, что там у нас. По курсу есть какие-нибудь люди, нет?
Блять, один есть. Блять, его надо тоже, наверное, ебать по-любому, блядь. Сука, а ближе хуй к нему подлезешь, да как? И этими шариками тоже не вариант не стрелять нихуя. Давай, где ты есть-то? Ну? Бля, пока я играю в эту игру, мне кажется, это самая ебучая миссия, блядь, которая мне попалась. Где это чудовище, блядь? Чего, не вижу нихуя. Вон он. Не, съебался, но. Ты так гонишь, сука, блядь. Бля, он разворачивается автоматически, меня хуярит, видал реакцию для 19-летней давности игры, это вообще лютая, блядь. Кто здесь? Во, видал, как слышишь? Не, подожди, где-то. Сейчас он сюда поднимется. Надо попробовать его въебать. Но без этого никак, ну. Так, а так тоже неплохо. Все, пойдем за жмуриком. Просто прыгнул на него и вырубил нахуй. Хорошо. Все хули, нихуя не бывает легко, а че? Надо придумать свои стратегии в таком случае, тогда сюда все будет нормально. Блять, а его скинуть отсюда, наверное, нельзя, он подохнет сразу, блять. Короче, сейчас лихуем у меня серия будет идти, я так понял. Устанете смотреть, дорогие друзья. Даже кто-то, блядь, и 20% не посмотрит, забьет хуй. Да, он нахуй скажет, дурачок какой-то, блядь. Говорит, проходит, блядь, похуй знает сколько времени, нахуй. Говорит, нахуй нужен смотреть его. Так, давай его тут скинем, позвоню. Там какие-то типы шевали. Хочешь сказать, что иногда... Как дела? Слава богу. Я думал, он никогда не уйдет. Это наш друг? Да, это он. Где Дугин? Я еще не нашел его. Как не нашел? Вот он его. Я найду его. Вот он, друг. Ой, Дугерти. Дугерти, принимайте, пацаны, и все, и уебываем нахуй. Из этой нехорошей миссии. Не двинемся с места, пока не получим Дугерти. Ламберт сказал тебе о Саре? Нет. Она в порядке. Она была напугана инцидентом, но с ней все хорошо. Ты только не волнуйся, давай выбираться отсюда. Спасибо, Уилл. Наконец-то, ебаный в рот, я думал, никогда не пройду эту миссию блядскую, блядь. Сука, ебучая миссия, просто ебучая, она мне будет во снах сниться, блядь, как самая страшная миссия в игре, блядь.
Штаб-квартира ЦРУ. После допроса Митчелла Дуэрти мы пришли к выводу, что он страдает маниакальным психозом. Поэтому он хранил данные в незащищенном компьютере, что привело к утечке информации. Гримсмтир удалось проследить, что от нас информация уходила в офисы Калинотек, расположенные неподалеку. Но ее засекли, и мы вынуждены были отдать приказ о захвате офисов компании.